16 век работал литовцев, московитов, русинов. И он еще а. их даже изображает. Представляете? Изображение. А что-нибудь? Ну, я же говорю: литовцы, русины, московиты. Русины это старые названия украинцев. Украинцы там были, нет. Русины это старые названия украинцев. Русины и сейчас у нас а -а -а. живут в Украине. А кто его, кто его создал? Русины? А ну, а ну, а ну. Русинов кто создал? Не, никто не создавал. Они, как бы появляются нет, в 10 нет, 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 веке. Нет, нет, нет. В 10 подожди, веке, подожди, в 10. веке. Это, это поляки. Создали вас русинов. Mm, в 10 веке, да? А потом пере... да, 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 да. А потом в 10 веке у нас в поляки. Поляки сидели в Киеве. А потом появилась буква Э и стала Украина. Ты правильно сказал, да, сначала были русины, но это поляки. В 10 веке в Киеве были поляки, я да, правильно да, понимаю? Да, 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 да. да. Ага. В Киеве в 10 веке были поляки. Нет, нет, это не в Киеве было. Это было Львов, Закарпатье, вот там вот. Русины были. Не, yeah, смотрите. Русины Если есть в повести не знаю, временных память? лет. А повесть временных лет написана в Киеве.